Не. Да, я слышал. Давай, рассказывай свой Всем здорово, байк-чек. ребят. Сегодня байк-чек. Мой байк-чек. Ладно, поехали. В общем, начнем с рамы. Рама ВТП. Потом у нас Суброза. Ты не хочешь про раму побольше Да рассказать? я не знаю, ВТП. Да ты говоришь, что ты с ней делал, какие Так, махинации. В общем, ВТП, взял я ее черную, была она черная, прокатался где-то сезон, потом больше, немножко больше. Потом мы ее перекрасили вот в такой вот, какой-то цвет, зеленый такой какой-то непонятный. И сейчас вот у меня такая вот зелененькая рама, Симпатичная. да, смотрится приятненько, мне нравится. Потом поехали, вынос Суброза. Потом же руль Суброза, рипсаны Оди. Правда, тут уже немного стертые. Лонгнеки, да. Так. От кого, блядь? Кто тебе дал? Янок. Янок. Спонсоридзе. В Хорошо. общем, подписываемся на Янка, Хорошо. чтобы он не обиделся. Мы его тоже вспомнили. Поехали. Баренды. Баренды? Ты специально вспомнил? Да. Баренды Эклад. Да. Подогнал Артур. Спонсоридзе, блядь. Все. Да, так что Едем дальше. Поехали дальше. Вилочка Сальт. Колесо переднее Бокры Animal. Новенькие. Да. 2.4. Потом у нас втулка Суброза. Если бы там было бы еще видно. Видно. Суброза. Хаб G-Sport, который подогнал тоже Артур. Спонсоридзе. Также подписываемся. Спасибо. И Пекс просто железный. Нормально. Просто железные. Все. Так, поехали дальше. Обод. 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 Забыл. Обод. Обод флай. Флайбайк. Какой? Флайбайк. Пирамид. Пирамид какая-то. Какая-то пирамид. Фараон, да. Фараон, блядь. Так, поехали Ладно. дальше, да? Так, шатуны Суброза. Педальки, я не знаю какие, не помню, то есть какие. Пластиковые, это Ну главное. это главное. Потом звезда Сандей. с Андой. 28? Да, 28. Надо будет менять. Да. Так, цепь Shadow, интерлок, конечно же. Конечно. Так, поехали. Сидушка Эклад. Походу Стиви Чарчилль в промо. О, все, блядь. Стиви Я не Чарчера уверен, придется пацаны. отмечать, так короче. Что там не надо сразу бушевать, что это не Стиви, все такое. Ну, это, ну. Так, поехали заднее колесо. Так, покрышка тоже Animal, новенькая, 2.4. Обод Primo. Прима, блядь, спонсоридзе. Спонсоридзе, да. Это норма. Хаб тоже Primo, ну не видно, конечно. И втулочка Stranger. Прикостер. Кости. Раньше была какая-то кассета, Сальт, потом Была Сандей, потом... Сандей, Сальт. Короче, говно Да, полное было. поменяли, короче, сейчас на флипе катаемся. Так. И Пекс тоже железные, Хрен пойми какие. черные. Да никто не знает, какие это пеги. Пеги похер, гриндятся и гриндятся. Так, ты ничего не забыл? Ну, подсиделка, редко. Ну, Что подсидел это... Спицы, что там стоят Shadow. Ну, Shadow, ну понятно. И вот так вот в Италии, да, как спонсоридзе катаются, блядь, люди, да? Все Shadow, Хочешь спицы сказать, на Shadow. Украине хуже катаются? Катаются пизже, но детали, скорее всего, не все Shadow. Ну, бля, у меня, смотри, у меня вилка, сальт. Ну да. Спонсоридзе by Стоит Salt. и стоит. Стоит и стоит, как писун, Педали стоит и стоит. крутятся. Все, это нормально. Короче, что, сейчас будешь разносить что-то? Трюки показывать? Бимиксер. Сначала ты будешь разносить. Да. Это ты так, короче, намекнул, чтобы, короче, смотрели мой байк-чек, да? Ссылка где будет? Что? Ссылка где будет? Ссылка будет в описании под видео, пацаны. Тыкаем пальцы вверх. Ой, бля. Больно? Прикол, Яйцесоны? Не вязь. Куда? Знаешь,
Между яйцами и жопой есть такой промежуток. Ага. Вот туда. Промежуток. Туда и не туда. Повезло, что не туда, не туда. Ну ничего, давай. О! Ебать, у тебя было. Стрёмно стало. В общем, вот такой вот получился видос. Если вы хотите видеть больше байкчеков с итальянскими и русскоговорящими райдерами, ставьте лайк. По ним я пойму, что мне стоит дальше снимать байкчеки. Там будут трюки, байкчеки. Вы узнаете, на каких деталях катаются русскоговорящие итальянские райдеры. Такие дела. В общем, всем спасибо за просмотр. Ставьте лайк. До новых встреч. Пока.